Привет, мама, смотри, как я умею. Опа, есть. У меня есть, смотри. На, держи, тащи. Давай, давай, подводи. Все, сейчас больше не крути. Сейчас спиннингом работай. Щука, хорошая. Полкило, тихо. Смотри, как надо, смотри. Ну и как тебе? Полкилошник, 100%. Нам еще от мамы ремня, получается, за чистые штаны. Первые забросы были в жизни. Спиннингом я уворачивался, мне повезло. Так что такая рыбалочка. Всем до новых встреч. Всем пока-пока. Пока.